Всем привет! И сегодня я вам покажу, как построить секретную постройку в Майнкрафт. Это будет у нас сегодня костер, ну необычный костер. Ну что ж, поехали. Нам надо раскопать сначала яму. Яму мы раскапываем вот таких вот размеров. Вот такую яму мы раскапываем. Так, теперь мы сюда ставим вот так вот кровать. Секундочку. Вот. И вот тут мы ставим булыжниковую ограду. Вот так ставим. И теперь мы вот так опускаемся и вот так вот ставим. Теперь мы сюда заливаем обычную воду. Так. И еще забыл вам сказать. Вот тут нам надо прокопать вот такую дырочку. Теперь мы сюда вот это закрываем и вот так вот ставим. Теперь берем. Сюда заливаем воду. Теперь берем стойку и вот так вот делаем. Сейчас поймете, зачем. Это, собственно, будет наше дерево, что будет гореть, собственно. Мы ставим, чтобы оно так, типа, такой круглой формы получилось. Вот так. Я думаю, этого будет достаточно. Так, теперь мы вот это убираем. Теперь вот это закрываем, и стойки наши начинают прыгать. Вот так вот. Нам надо это убрать, к сожалению. И вот сюда, кстати, вот сюда заливаем, сюда заливаем воду. Все, стойки перестают прыгать. Теперь мы берем, вот тут закрываем и убираем вот здесь булыжниковую ограду и заливаем лаву. Все, смотрите, красиво, да? И как это все закрыть? Теперь вот это убираем, вот это убираем. Теперь берем, ставим вот так и вот так. Вот это все убираем теперь. И берем вот так вот, ставим. Теперь берем слизь и так ставим. Теперь берем мы поршень и вот так вот. Секундочку. И вот так вот ставим. Теперь вот это все убираем и редстоун блок ставим. Раз, опустилось, да? Теперь убираем редстоун блок, ставим снова поршни, вот так вот. Теперь опускаемся вот так вот. Теперь убираем. И последний момент ставим редстоун блок. Все, как вы можете глянуть. Все, наша секретная постройка готова. Вот это вот такой вот маленький костер, который красиво горит. Можно там как-то ее, короче, придумайте сами, как можно, короче, можно как-то вот так вот, типа, поставить, ну, типа тут сидят вот так люди, вот так вот. Типа можно, ну, я оформите сами, конечно, но это я просто так, типа, говорю, можно так сделать. Ну, короче, где-то так. Ну, на этом я буду заканчивать. Кому понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Ну и всем пока.